Я с маленькой буквы поэт, хоть душа парит в облаках, я стараюсь уже несколько лет донести тайный смысл в стихах, рассказать все секреты любви, объяснить, как устроен наш мир, осмеять государство земли и где счастье найти эликсир. Я впадаю в творческий кризис, когда нет проблем и забот, и страдания мои, и капризы помогают достичь всех высот. Здесь не рифма важна, не ритм, а осмысленные строчки свет. Словно сложенный алгоритм, я с маленькой буквы поэт.